Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаляму аля расулиллах. Мы с вами начали говорить про примирение сторон, что одним из наилучших видов садака, когда мусульманин ради довольства Аллаха начинает создавать все причины, чтобы примирить своих братьев. Будь то это просто братья-мусульмане, будь то это родственники, будь то это между родителями и детьми, между мужем и женой. Когда мусульманин ради довольства Аллаха берется за это великое дело, это считается одним из самых лучших видов садака. И мы с вами говорили про то, как посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, примирил свою дочь Фатиму и ее мужа Али, радийаллаху ан. И сегодня посмотрим несколько случаев, когда причиной раздора и смут среди мусульман были имущественные отношения. На самом деле, дорогие братья, когда мы, помимо того, что просто собираемся все вместе в мечети, совершаем намаз и расходимся каждый по своим делам, каждый по своим домам, и если бы мы не общались и не имели бы отношения в торговле, кто-то кому-то что-то продает, что-то покупает, может быть, да, таких недопониманий, раздоров было бы меньше. Но мы мусульмане, поэтому мы должны искать баракат в общении друг с другом, мы должны иметь и имущественные отношения друг с другом, стараться, если у тебя есть возможность работать с мусульманами, конечно, ты мусульманин, когда платишь халяльные средства брату-мусульманину, ты понимаешь, что на эти деньги он будет обеспечивать свою семью, он будет выплачивать закат, он будет служить своей жене, это твоя сестра в исламе, служить, обеспечивать своих детей, это тоже твои братья и сестры. Поэтому, конечно, в этом бараката и милости Аллаха, и его довольства больше. Но, конечно, есть другая сторона медали, когда мы начинаем вести торговлю друг с другом. Очень часто это бывает причиной того, что у нас возникают некоторые фитны, мы приходим к казыям, к шариатским судьям. Это было и во время пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И вот давайте посмотрим несколько случаев. Первый случай рассказывает нам Аиша, радийаллаху анха, когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, находился с ней у нее дома. Мы знаем, их дом, он располагался прямо в мечети. И очень часто то, что творилось, скажем так, то, что делали люди в мечети, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, слышал у себя дома. Потому что таких стен, такой шумоизоляции не было. Двери, стены были тонкие, это были шатры просто, поэтому все можно было слышать. И вот один из этих случаев передает Бухари Муслим от Аиши, когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, был возле нее, у нее дома, они услышали громкие голоса. То есть где-то там сподвижники начали ругаться между собой. Люди начали ругаться на повышенных голосах, тонах, да. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, услышал, как один из них, обращаясь к другому, сказал, что я клянусь Аллахом, я этого не буду делать. А на самом деле эти братья, они повздорили, сподвижники повздорили между собой из-за долгов. Когда один мусульманин попросил у другого мусульманина что-то в долг, неважно, это сегодня больше мы долги берем в деньгах, да, потому что деньги больше ценятся, с деньгами проще. Бывало, что они брали зерно друг у друга, какие-то фрукты брали, финики брали,
хлеб брали и так далее, и так далее. И вот один мусульманин взял в долг что-то у другого мусульманина, пришло время расплачиваться, а денег, средств не было. То есть у него не было возможности вернуть долг. Поэтому по праву тот, кто давал ему когда-то в долг, он его выручил, он ему помог, но пришло время возвращать долг. И он попросил его вернуть ему долг. Но тот не мог возвратить долг и попросил у него простить ему какую-то часть. То есть я у тебя взял столько-то, но можно я верну тебе вот столько-то. То есть полностью он не мог вернуть. И тогда тот ему сказал, клянусь Аллахом, говорит, я не буду прощать тебе часть долга. То есть ты должен мне вернуть полностью. Когда посланник Аллаха, саллаллаху услышал эти разговоры, Айша рассказывает, он вышел к ним, их было двое, алейхима, то есть в двойственном числе их было двое, и обратился к ним и сказал, кто там клялся только что, клялся перед Аллахом, что он не будет совершать добро, что он не будет делать благое дело. То есть мы знаем, слова пророка это были сливки. И, может быть, мы свою мысль могли бы выразить в 10 предложениях, а он мог в одном предложении. Или там еще. Это была особенность нашего пророка. Поэтому он услышал, что тот, кто дал в долг, он поклялся только что не будет прощать часть долга. И пророк, когда вышел к ним, он сразу сказал, кто только что клялся, что он не будет делать доброе дело. То есть он дал ему понять, что вот этот тот, кто дал в долг, он должен простить. И помочь тому вернуть свой долг. Потому что для него это фарс, для него это уаджиб. Он обязан вернуть ему долг в тот назначенный срок. Но он не мог. Поэтому пророк сказал, кто там только что клялся, что он не будет делать добро, то есть не будет прощать часть его долга. И этот сподвижник, он сразу понял, о чем речь и что он должен сделать, и сказал, это я Расуль Аллах, это я, о посланник Аллаха, только что клялся, фаляху айю залика ахаб, а для него я дам то, что для него проще и любимее. То есть, что он у меня попросит, я дам ему. И вот здесь мудрый пророк, саллаллаху алейхи вассалям, он не стал никого ругать, он не стал никого осуждать, он просто дал понять тому, кто мог облегчить положение другого, он показал ему достоинство этого прощения, что за это он получит великую награду, что он награду великого благого дела. Поэтому, когда он сказал, кто там только что клялся, что он не простит часть долга, тот сразу понял и сказал, что он попросит, то и будет. Вот так он примирил эти стороны. Следующий хадис передает нам Кааб ибн Малик от своего отца. Когда произошел спор между двумя сподвижниками, они так начали ругаться между собой, что пророк, саллаллаху, находясь дома, услышал их ругань, вот эту брань, эти повышенные голоса, да, и он так поспешил к ним, что даже забыл закрыть дверь дома, потому что обычно дверь закрывают так, чтобы никто не видел, что там внутри. То есть даже вот он забыл запереть дверь. И он поспешил к ним, позвал того, кто мог облегчить положение должника, то есть тот не мог, да, и он понял, что из-за этого вздора. Он позвал этого человека и сказал, я Кааб. И Кааб подошел к нему и сказал, лаббейка я Расуль Аллах, то есть я перед тобой, о посланник Аллаха. И он руками показал ему, чтобы тот простил половину долга. То есть руками показал, вот половину давай, прощай. И Кааб сразу
покорился, повиновался и сказал: «Кад фаальту я Расулаллах». Я Расулаллах, я уже это сделал. Все, я простил. Тогда он повернулся к тому, к должнику. Только что пророк ﷺ решил его проблему, да? Половины уже долга нет. Но он должен вернуть другую половину, потому что это ваджиб на нем. И он посмотрел на него и сказал: «Кум фаакды». Встань и верни свой долг. То есть остаток, все, давай неси сюда, ты должен вернуть ему. Вот так пророк ﷺ обязал первого сделать доброе дело, когда вот твой должник, тяжело ему, например, можно облегчить его положение как? Можно простить часть долга, а можно отсрочить. Так ведь? Потому что за это мусульманин получает награду садака. А вот здесь, если первую сторону он призвал к благому делу, сделай доброе дело, половину спеши. А того он обязал сделать свою обязанность. То есть он должен вернуть долг. Сказал: встань и отдай свой долг. Вот так пророк ﷺ, он решал вот эти споры, решал вот эти проблемы, так, чтобы среди мусульман было братство и взаимная любовь. И последняя история, она тоже очень интересная, рассказывает Абу Хурайра, имам аль-Бухари привел этот хадис от Абу Хурайры, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, рассказал им такую историю. То есть эту историю рассказал сам пророк, саллаллаху алейхи вассалям, в своем хадисе. Когда-то один человек купил у другого участок, какое-то поместье, участок земли, может быть, с какими-то строениями. А когда уже все, они оформили участок, межевание прошло, все нормально, он начал осваивать этот участок, смотреть, изучать, но так получилось, что он нашел там клад. То есть он нашел там целый кувшин с золотом. А тот, кто продавал, он не знал, что на его территории был зарыт клад. Тогда этот новый покупатель, он пришел с этим кувшином к тому, кто продал ему этот участок, и сказал: слушай, вот ты мне продал землю, а я там нашел золото, поэтому золото твое, все, давай, забирай у меня это золото. Вот я возвращаю тебе. Потому что я у тебя золото не покупал. Я покупал что? Землю только. Я отдал тебе только за землю, а тут золото. Вот давай. Бери свое золото. Но прежний владелец, он отказался принимать у него это золото, потому что это не его клад был, он не знал про это золото, и сказал: я продал тебе землю, и все, что на этой земле или под землей, все твое. Вот смотрите, кто-то, наверное, в 21 веке, живя, подумает: что за глупые люди, да? Вот они были такими честными. Тот начал возражать: вот это твое золото, все забирай, я только за землю платил. А тот говорит: почему? Я продал тебе землю и все, что на этой земле, все твое, и дерево твое, и строение, поэтому я не буду у тебя брать это золото, оставь себе. И они начали спорить между собой, потому что каждый был справедлив, каждый был праведный, и ему нужно было остаться праведным, так ведь? И они переживали. Один переживал, что он несправедливо ему дал, потому что, может быть, он за 100 динаров купил, а там 1000 динаров оказалось, так ведь? А другой, он переживал за то, что он же не знал об этом, поэтому землю продал, все были согласны. И тогда они призвали к себе судью, третьего человека, и этот третий человек, он должен был как-то решить этот вопрос. И тогда он спросил у них: а есть ли у вас дети? У вас дети есть? И один говорит: у меня, говорит, сын есть. Ага, у тебя есть сын. А у тебя кто? А у меня дочь. И он говорит: так вот ты, говорит, отдай свою дочь его сыну, а это будет махр. И они так и сделали. То есть, получается, люди, которые за что-то повздорили, на самом деле это же был спор, они не были согласны друг с другом. Тот говорит: твое золото забирай. Он говорит: не мое это золото. То есть у них фитна произошла. А мудрый человек, он подумал так: у тебя есть сын, да, а у тебя есть дочь, не замужем. Так вот, давай поженим, а это будет махар. И они так и сделали. То есть
Два человека, которые повздорили, да, они стали кудалар. И дети у них поженились, и еще деньги тут появились у них. Да? То есть и тот, кто пришел с этим золотом, у него сын, Аллах шукр, у них сыну отдал, да, а тот, кто продал, у него дочь, или наоборот. И оба как бы они все остались довольными. И вот эту историю нам рассказал пророк, саллаллаху, потому что в этой истории мы видим что? Мы видим мудрость. Вот когда мусульмане начинают ссориться друг с другом, неважно, кто это, да, брат с братом, сестра с сестрой, отец с сыном, мать с дочкой, муж с женой, это мы братья, мы сестры, мы мусульмане, мы верующие. То есть мы должны постараться сделать все, чтобы вот эта неприязнь из-за этого спора, из-за этого недопонимания, вот эта вражда, она ушла, исчезла, и мы снова стали близкими братьями и сестрами. Поэтому вот это есть примирение сторон. Субханак Аллахума бихамдик. Ашхаду ан ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу.